Покорила всех, покорила. А теперь еще расскажу стих, посвященному 9 мая. Давай. Роберт Рождественский. Баллада о красках. Был он рыжим, как из рыжек в траву. Рыжим, словно апельсин на снегу. Мать шутила, мать веселая была. Я от солнышка сыночка родила. А другой был черным-черным у меня. Черный, будто обгоревшая смолью. Хохотала над расспросами она. Говорила, слишком ночь была черна. В 41-м году прокричали репродукторы беду. Оба сына, оба двое, соль земли. Поклонились мне в пояс и ушли. Довелось в бою почуять молодым рыжий бешеный огонь и черный дым. Злую зелень застоявшихся полей.